Скрипит, а ты лоскут газеты сложи в старательный квадрат и приспособь, чтоб дверца эта не отворялась ни впопад. Порхает в каменном колодце невзрачный городской снежок. Все вроде бы, но остается последний небольшой должок. Еще осталось человеку припомнить все, чего он не. Дорогой, например, в аптеку, в пульсирующей тишине, и, стоя под аптечной коброй, взглянуть на ликование зла без зла. Не потому, что добрый, а потому, что жизнь прошла.